Этот фильм прислала мастерская «Ретро-Капитан». Она находится в городе Севастополь. И вот этот домик, который мы часто показываем, а это сам мастер приезжает на такой машине. Чего он приезжает? Потому что он сам их и делает. Ну как их делать, я не понимаю. Она вроде бы железная, а сам ретро-капитан занимается артбетоном. Ну, наверное, видать, какие-то секреты он знает. И вот мы видим много очень интересных реальных работ. Вот в этом фильме будет рассказано и показано, как сделать дорожку в доме. И представляете, вот это его дом, это гаражик, этот дом он уже год или там уже, наверное, 1,5 года он его оформляет и строит. То есть это очень быстрые технологии и это очень работающий и быстро работающий мастер. И вот мы посмотрим, а что же он сделал новенького в своем доме. Очень, ну, часто он присылает то, что он и делает по дому. В данном случае вот такой будет коммерческий фильм, как сделать дорожку у себя во дворе. И вот он показывает, что он берет кисточкой и вот протирает уже готовую поверхность и уже там намеченные русты, а теперь он их будет зачищать и прорезать своим мастерком. Нет, даже это ошибся, он и прорезать. Вот он замыл их, смотрите, это очень интересные технологии. Я их тоже взял себе на вооружение. Это быстро, красиво делается. Он берет кисточкой и просто делает наброск. А когда наброск он делает, смотрите, что получается своего рода печатный бетон. Представляете, не надо вам ни силиконовых форм, не надо ничего, обыкновенный растворчик, только его надо правильно делать. А чтобы правильно делать, его надо делать как бы на готовый бетон, чтобы бетон и раствор соединились. Ну, бетон, как бы я стараюсь за один день такое делать. И вот мастер показывает уникальные, простые технологии, как бы такой, давайте назовем морской камень. Вот он показывает, смотрите, его вот такой с капочками такой камушек, и он придумал, как его выбить водой. Он как бы гармоничен, естественный, и самое интересное, что он очень просто, легко делается. И здесь нет нарушений никаких ни технологий, а просто надо вовремя обрызгать его, чтобы слои эти соединились. И когда это все быстро делается, то ну, камень будет ну, жить дольше, потому что это раствор любит, когда делается это все быстро и не откладывается ну, на несколько этапов. Теперь, когда вот он его сделал, видите, камушек шкребется. И вот работа любит, чтобы ее закончили. Теперь ну, вот эти ж камушки он набил определенно. И смотрите, даже он где-то трещинки делает. То есть по этому камню он может сделать трещинку, если считает нужным. То есть отсюда такой натурализм. Но смотрите, вот помимо того, что вам рассказали технологию, камень имеет свою форму. То есть человек, который это делает, должен быть художником. В данном случае ретро-капитан, хороший художник, у него есть чувство понятия, и чувство формы, объема. И то есть вот камень, он тоже понимает, какой камень должен быть. И трещину, ну трещина это он сам выбирает, какая трещинка, она старится и придает определенную такую неповторимость. И смотрите, камушки, они такие как бы закругленные, и уголочки он подрезает. Смотрите, уголочек вот как бы туда и туда, и получается он более натурально выглядит. Ну вот видно дорожки, которые он делает у себя во дворе. Потихонечку он достроил себе баню, и, ну баню не просто баню, он сделал баню, гостевую комнату. То есть в Крыму там или будем на курорте, ну, желательно иметь гостевую комнату, все равно кто-то приедет, какие-то гости приедут, и можно им дать домик, где гости будут чувствовать себя комфортно и не напрягать хозяева. И смотрите, какой интересный он сделал рядом декоративный камень, цоколь, он оформил его по-своему и создал его объемный и с корнями какими-то. Не просто он его сделал там боковой камень, поштукатурил, а он его сделал такой как бы навал камней, и даже олень у него живет рядышком. Смотрите, пятнистый олененок, и где-то натуральный камень, и вот такая интересная ступенька, которой можно подняться в этот домик, и вот такие обходные ступеньки и обходные дорожки. Они не широкие, а те, какие надо.
Ну, земли здесь очень много нету, поэтому лишнюю территорию никто не бетонирует. И вот вам показывают, смотрите, как же этот камень делался. Они делали такой набрызг, и этот набрызг, смотрите, как он выглядит. Потом, когда все это покрасится, будет очень великолепно смотреться. Видно, рядом еще один бордюрщик, и там какая-то стоки, видать, дренажная система есть. А это уже там видно попытки покраски, то есть этот идет процесс одновременно, и работа, и краска, и грунтовка, и скульптура. Ну, это темперамент такой самого мастера. То есть он не может долго делать. Вот у него котики, собачки, животные, они все с ним живут. Вот видите, вот он, котик травкой, наверное, питается, потому что мяса нет, и он, видите, как может выживать. Вот видите, дорожки здесь нету. Но сейчас чуть дальше вы увидите, что уже здесь есть и дорожка, и уже скоро даже во дворе не останется места, все будет забетонировано. А здесь бордюрчик сделан в виде ракушника. То есть, ну, чтобы не делать сетку, просто поставили камень и обкидали его. Камень рифленый, даже сетки никакую на этот камень не надо, он хорошо дружит с раствором. И вот видите, такие ступеньки, камни, вроде бы хаотично сделаны, но везде какой-то есть смысл. Пенечек, корешочки, и вот и травка, и место для, для цветочников. Там будет, видать, земля какая-то, и вот такая гармония, и камень, и растения, и все это сочетается. А это видно сдалека, какие там дачные поселочки, или ну, вот такой поселок находится в Севастополе. А это вот бордюр в виде бревна, пень, бревно, камень, вроде бы как бы куча возможных там приемов, которые применяются у себя на даче. И они все как бы друг с другом сосуществуют и создают такой неповторимый вид. И глядите, разный камень размерами, и большой, и маленький, и как бы, но все равно везде есть логика. То есть не бессмысленные рустовки, а есть логика камня, и есть замысел, который художник пытается сделать себе на даче. Вот старый брус такой, закованный ковкой. Ну, видите, это будем Крым, Севастополь, здесь нету жестких зим, нету жестких, будем говорить, таких подъемов земли, здесь не глина, там, наверное, какой-то ну, камней много, то есть грунты жесткие и позволяет там как бы более такие, более тонкий раствор делать, он выдержит вот эти вот перепады температур. Так что смотрите, сколько уже мастер присылает фильмов, и все они очень оригинальные. Ну, может, кто-то там сторонник более таких ровных линий или там правильных. Ну, есть как бы вот любители вроде бы такого сказочного стиля или там хаоса. А на самом деле здесь везде есть смысл и взгляд. Вот смотрите, как ступеньки сделаны в этом доме. Они вроде бы будем с две доски сделаны, и все великолепно работает. Ну вот как бы вот этот уже олененок прижился, а это уже камень покрашенный. Ну там это краска акриловая красится, или там, ну, может, у каждого есть свои технологии, но я как бы больше рассказываю, как я крашу. Есть акриловые краски, есть фирма, которая их делает. Ну, фирма это на Украине находится, и поэтому возникает проблема, как их доставить в Россию. То есть акриловая краска стойкая очень сильная, она даже черепицу, водоемы можно красить и хорошо наработать. Ну, надо обязательно грунтовать. Ну, вот здесь как-то мастер решил эти вопросы, как, к чему он красит. Будете задавать ему вопросы, он нашел выход с этого положения. Ну, вот видите, вот такой вот обзор, как я говорил, уже трава растет, такие уловители, то есть бревна, камни, вот это перепады высот, и все это заделано. И так как здесь ну, горы рядом и много таких вот выступов каменистых, это все ну, нормально, гармонично уписывается вот в этом, будем, в этом участке. Ну и тоже у него такой хитрый пенечек, он на углу укрепляет и ограничивает границу этого перепада высот. И он грамотно сделан на углах, то есть он работает как габарит какой-то. А это вот видите грунты, мастер специально показывает вот такой грунт, и вот он его берет, прогрунтовывает, а потом идет покраска. Ну, можно и краску делать на грунтах, там есть вот
Так что вот смотрите, вот так идет работа по прогрунтовке арбетона или дорожек с арбетона. Она дорожка шершавая. Чем она шершавее, тем лучше краска зацепляется. Но главное, чтобы эта краска, как бы бетон был крепкий и не сыпался. То есть поэтому надо делать 1 к 2. Ну, лично я делаю 1 к 2. Чем крепче, тем больше шансов, что краска будет долго стоять. Что главное, не сыпалась дорожка. А вы видите, вот тут уже дорожку он соединил главный особняк свой и с гостевым домиком. Вот смотрите, какая дорожка великолепно работает. И уже олень там где-то прижился рогатый и следит, чтобы во дворе был порядок. А вот видите, покраска, она не просто однотонная, где-то желтый, где-то серенький, ну как цвета все сочетаются, и вот такая своеобразная покраска. А вот теперь вам немножечко идет фильм о кострище. Вот видите, это уже как бы готовая работа, то есть лавочка такая, и к ней дорожка подходит, и можно запалить костер. И, ну, есть делают барбекю, а можно сделать кострище. То есть, ну, есть тоже такой вот форма, там, зона отдыха, которая делается место под костер, лавочка, и вокруг нее можно там топить дрова, сидеть и там смотреть на огонь. Вот такой как бы замысел. Ну, смотрите, как это все делается. Ну, у ретро-капитана было, видать, хлама много там на территории. Он его взял, просто сеткой рабицы обтянул, поставил, и его сейчас обмажет грязью, и получится шедевр. Представляете, вот эконом-класс, такой как бы подход шабашника, тяп-ляп и готово. Ну, этот большой мастер может себе позволить делать с любого материала, делать хорошую работу. Ну, видно, вот там уложены какие-то камни, щебенка, то есть блоки, ну, чтобы фундамент не делать большой, то есть вот это все, что под руки подошло, а теперь по нему надо сделать стяжку, и вот потом будет дорожка. Ну, дорожку вы уже увидели, а сейчас вы видите, как бы, как она делалась. Увидите подготовку, смотрите, куча цветов, трава там растет, весна полным ходом, красота. Ну, все равно, а работать же ж надо. То есть вот все равно надо благоустроить двор свой. Видно, вот лавочка уже черновая сделалась, ну, как бы в 2 прихода. Сначала каркас, потом черновая, а потом, когда постоит, потом чистовую. Вот сейчас все обкидается. Ну, нагрузки здесь большой нету. Я думаю, что все будет стоять и держаться. То есть вот так вы видите как бы черновую работу этой лавочки. А это уже, видите, уже начисто пошла. То есть, как я и говорил, что то есть достаточно все просто. И вот любую форму можно делать с орбитона. То есть и корешки, и там и сучки. Ну, у него рядом тачка есть, она ну, прощает, прям с тачки можно брать, кидать раствор, это быстрее, чем накладывать ведро. Ну, вот видите, сучочки, прорезается все. И вот такая вот как бы спинка этой лавочки. Ну, мы уже за этой дачей давно следим, и ретро-капитан нам часто присылает, ну, как, что он делает, и результат своей работы. Есть там уже обзорный фильм, как он что сделал, вот это уже и водоемы у него там, и бассейнчик сделанный на его территории. А это, видите, как уже пошла покраска, то есть разбита по ну, коричневый цвет, потом там он по цветам бьет. И, ну, видать, красит или вручную, я не знаю, компрессора не вижу, но вручную ну, сложно красить, и ну, компрессором гораздо быстрее. Ну, вот как бы было бы желание. То есть есть желание, то есть можно найти возможность и видеть смысл, чтобы даже вручную покрасить и сделать эту работу. Ну вот уже видно как бы результат его работы. Вот грамотно завязано вот это помещение подсобное, там баня, сауна и гостевой домик. Ну и между ними вот такой вот, типа за место беседки, лавочка с кострищем. А вот и результат, как это все выглядит на самом деле. Вот так вот костер горит, он и отсвечивает. Ну это вечер, видать, ну, видать, и траву можно здесь утилизировать. То есть это... Ну, вот смотрите, вот так выглядит его домик. Смотрите, красивый очень дом. И вот там у нее находится бассейн, где он купается. Ну, там об этом отдельный фильм.